Феодосийский детсад номер 23 «Улыбка», расположенный на улице Калинина, 31А, закрыт в связи с проведением капитального ремонта внутренних сетей системы отопления. Об этом говорится в постановлении администрации Феодосии от 1 ноября. По данным администрации, работы будут продолжаться в течение 2 месяцев. Приостановить функционирование с 1 ноября до окончания строительно-монтажных работ на объекте, но не позднее 31 декабря текущего года, сказано в тексте документа, опубликованного на официальном сайте муниципалитета Феодосии на портале правительства Республики Крым.